And maybe perhaps it's an appropriate thing also that the last word is given to an American, actually the only American who's spoken. Let me ask you a few things. You've complained and pushed back on U.S. presidents and on U.S. exception, it's feeling that it's an exceptional nation at many times. And at this session, you criticized every single U.S. president since the fall of the Soviet Union without talking about any of the positives. And as someone who worked in one of the administrations, the Clinton administration, I don't remember it that way. And I remember many things that were done, from WTO membership to increased contacts for students, doctors, experts, health space. And I'm kind of surprised that your assessment is more negative than it was last year or the year before. Now, I think many welcome this, and not only in Russia, but in the United States. I watch American TV, but I also watch Russian TV. But frankly, it doesn't leave much room for people who don't welcome this state of affairs. And it gives an opportunity for people to blame any problem on foreigners, and it's usually here, Americans. What we try to do at Valdai, and you know this, is talk about why people think what they think and how do we overcome it. So does it bother you at all that you are reinforcing every negative stereotype about the U.S. and making it harder, my personal opinion, to overcome some of these? And perhaps it would be helpful to talk about some of the positive things. About President Trump, I didn't vote for him, but I didn't work for Hillary Clinton either. In America, we respect those who respect our institutions, not just individuals. And I think that's really important. And I don't know if my colleagues from America would agree, but we think the institution matters more than the person. So let me conclude on a positive note, though. If you had to pick one or two areas where you would try your hardest to break through this negative mood, what would the areas be, and what would you try to say to the American people to make that possible? Во-первых, что касается критического отношения друг к другу, хочу обратить ваше внимание, что в Соединенных Штатах, вы этого не можете не знать, развернута просто беспрецедентная антироссийская кампания. Начиная с уходящей администрации господина Обамы, и сейчас она не закончилась. Почему вас удивляет мое критическое отношение к деятельности американской администрации прежних времен и сегодняшней, я не понимаю. Это же в США развернута ничем не спровоцированная антироссийская кампания. Кто-то проиграл выборы господину Трампу. Всю вину возложили на Россию и развернули просто оголтелую антироссийскую истерию. По-другому назвать не могу. Любой вопрос, любой чей-то провал связывают именно с Россией. Ну, разве не так? Так оно и есть. Вот по любому вопросу ищите российский след. И тут же находят, кстати говоря. Значит, это во-первых. Во-вторых, мы же здесь сегодня собрались не для того, чтобы награждать друг друга орденами и медалями. Мы дискутируем и делаем это откровенно и честно. Не так ли? Вот и я тоже честно излагал свою позицию по тем моментам, которые мне кажутся негативными в наших отношениях. И я не создавал стереотипы. Я говорил о фактах. Вот, например, факт не ликвидации химического оружия. Это стереотип или факт? Это факт. Вместо того, чтобы уничтожить химическое оружие, перенесли на 23-й год. Я говорил о неуничтожении плутония. Это стереотип или факт? Это факт. Вместо того, чтобы исполнить двусторонние договоренности, взяли в одностороннем порядке, изменили свои обязательства и не исполняют в рамках договора. Я вот о чем говорил. Но это совсем не значит, что в наших отношениях предыдущих лет не было. И, да, кстати, когда я говорил о том, что мы допустили на все ядерные объекты наших партнеров, это что, какой-то антиамериканский стереотип?
Совсем нет. Я говорил о нашей открытости, но сказал о том, что эта открытость не была воспринята так, как должна. Потому что совершенно очевидно, я вынужден это повторить. Я уж точно, как бывший директор ФСБ, знаю, была полная поддержка сепаратизма и радикализма на Северном Кавказе у нас. Вы же мне ничего не рассказываете, я это знаю. Значит, а разве не было бомбардировок Белграда без санкций Совета Безопасности ООН? Это что, антиамериканский стереотип? Это же факт. А разве не было захода вооруженных сил в Ирак без санкций СБ ООН? Это стереотип? Это факт. Соединенные Штаты сами создают такие стереотипы. Но это не значит, что в наших отношениях не было ничего хорошего. Нет. Было хорошее, я с вами согласен. И поддержка при вступлении в ВТО. Это правда. Были и другие позитивные вещи. Даже в межличностном плане у нас очень хорошие дискуссии, контакты были. Я никогда не забуду поддержку, например, Билла Клинтона при первых моих шагах в качестве председателя правительства еще. В Новой Зеландии, я помню, меня Борис Николаевич Ельцин послал вместо себя. Я там впервые с Клинтоном познакомился. У нас с ним были очень хорошие, позитивные такие добрые человеческие отношения сложились. То есть у нас есть о чем говорить в позитиве. Но я говорю только о том, что нам мешает. Чего же мы собрались здесь для того, чтобы друг друга нахваливать? А ситуация это не самая лучшая, правда? Там у вас истерия, значит, у нас неудовольствие, флаги срываете наши там. Представительство закрываете. Ну чего хорошего-то? Это же все результат накопившихся проблем. Я и говорил, откуда они взялись. Мы же с вами собрались не для того, чтобы друг друга похвалить и облизать, а для того, чтобы найти проблемы, показать их, откуда они берутся. И подумать о том, как их решить. Можно их решить или нет? Думаю, что можно. Давайте будем вместе для этого работать. Нам нужны ваши советы и рекомендации. Мы для этого и собираемся здесь, на Валдайском клубе. Спасибо за ваш вопрос.